что ты из себя представляешь как личность, как патриот, в конце концов. И можно было поехать за границу, жить там. Поэтому это очень важно. Кто ты есть сам. И Арифлеем — это не то, что думаешь ты, а то, что знаю я. Я давно говорил это. Теперь это я выхожу туда. Это понятно? Вот если вопрос к Максиму возвращаться, вот, Максим Норенко, он больше преподает про подсознание, вы знаете, да, вот его такую тематику. Ну, он еще, наверное, до конца не понял, что, оказывается, ни один преподаватель не может нам передать знания. Ни один, ни в школе, ни в институте. Никто нас не может научить. Но у нас можно научиться. Тут понятно, да? Да. Это все. Если скажешь, да пошли вы с этим Арифлеем, ну иди, это твое личное дело, чему я его научу, если он меня учит. Ну, это очень важно знать. Нет, вопрос вот такой, то, что вот Максим Норенко, он именно объясняет про подсознание. Как вы считаете, что вот, насколько сильно влияет именно подсознание? Все очень просто. Пока ты в таком состоянии приходишь сюда, у тебя купить бы мотоцикл, да? Что ты покупаешь вместе со шлем, да? Это называется в народе как мозгособиратель. Волнуются родители, ты понимаешь, вас презирают на дорогах, да? И тогда ты захотел что? Купить машину, устойчиво. И тогда ты в подсознании, как говорил Кеха, набиваешь знания. Тогда у тебя, когда они здесь, ты покупаешь это, и это состояние ума. Интересно, оказывается, да? Об этом, это надо, чем меньше мы продаем, тем больше мы получаем, когда создаем систему. А ты пришел сюда, становишься тем, что начальником отдела собственных кадров. Где кадры? С кем ты спал? Это тоже кадры. До того, как женился или еще чего-то. Это надо знать об этом. А они моются. Понятно? Они же моются. Вы сегодня мылись? Да. А я об этом вас спросил. 140 миллионов моется, если каждый возьмет по куску мыла от Арифлеем, 140 миллионов кусков мыла. Какой товарооборот? Куда складывать будешь? Это вопрос о сетевом маркетинге просто. Линейном, бинарном, понятно, да? Разберись, и все будет понятно. Да, понятно? Понятно, конечно. Ну и последний вопрос до камеры. Что можете пожелать тем, кто находится сейчас на старте, еще думает, разбирается? И самое главное, кому еще, вот, допустим, может родители, может окружение, говорят негативные вещи про этот бизнес. И они не могут какой негатив слушать. Нет, его... Если нет негатив, меняй окружение. И я тебе ничего не желаю никому. Я не желаю что-то желать. Делать надо. И тогда ты из мужчины и мужчинки превращаешься в мужика. Нам нужны мужики, которые повезут этот город. Здесь нужны очень большие силы для того, чтобы здесь остаться, не уйти, не струсить с позиции. Это как долговременная огневая точка. Не уйти с позиции. Понятно? А то говорит, я там был. Где ты был? Давай поговорим. Как вы скажете на то, что вот есть многие топ-лидеры, не топ-лидеры, которые вот люди достигли большого результата и не находятся. Топ-лидеров у нас нет. Есть две категории людей. Ведомые и ведущие. Вот когда говорили Ахтунг в небе Покрышкин, это был какой ведущий, а его сопровождали ведомые. Они тоже, может быть, герои, но мы не знаем их имен. Понятно? Важно, чтобы ты стал ведущим и повел за собой людей, которые тоже становятся ведущими. Как говорил Владимир Полежаев, лидер — это не директор, а тот, за кем идут директора. Он не говорил, он говорит. Да. Он живое слово. Вопросов у вас много. Вопросов? Когда? Да. Не один вопрос. Когда? И самый главный вопрос, который на академии, зачем?
отвечай каждый раз себе на вопрос, зачем? Зачем ты это делаешь? Зачем тебе это надо? Для кого ты живешь? Поэтому мы не работаем на детей хозяина, не работаем на себя, не дай Бог, а работаем над собой. Если нравится слово «работа». Понятно? А работа – слово «работа». Новым достижением и успехом. Новым достижением и успехом. Работа над собой. Потому что нигде я еще не встречал на кладбище, что написано: здесь похоронен дважды бриллиантовый или там такой-то директор компании «Реквием». Нет. Есть, чтобы напишут «желанный народ». Поэтому пятый год, когда Томила, мы были на могиле у Томилы. А все говорили людям, а на это оказалось, что память у людей слабая. Выставили платье, а я вот пошел искать платье, которое моя приятельница, такая есть, Лена, она лоскутовая, знаете, что это? Знаете, а в русском народном стиле вышивала она батники, и вот Пугачевой вот эти вот, это она. И там с Томилой поехали, и она у нее была в русском костюме. И даже фотография была. А я здесь это нет. И Томила было столько костюмов, что они снимали гараж, укрепленный, чтобы повесить все. А вот эта маленькая девочка снижала, говорила: дядя Броня. А потом я присутствовал 14 лет, когда мы ее зарегистрировали. Она ничего не понимала. Поэтому надо приходить и делать. Но делать надо как по-большому, по-маленькому ты сходил уже в той жизни. Понятно? Спасибо большое за интервью. Можно я с вами сфотографируюсь?